друзья. Сегодня первый день, ветер чуть-чуть стих. Хотел попробовать покидать, но бесполезно. Северный ветер, и началась метель. Опять у нас похолодало. Сегодня ночью было 7. Будущей ночью опять 7, потом 14. И до конца недели там будут опять сильные морозы. Немножко покидал, но бесполезно, метра на 50 отрываются. Ветер северный у нас, он вот дует, получается, вот в яму, как бы так показать. Вот. Это вот туда вниз. Не хотят лететь, да и сколько уже сидели. Опять же, самых летных в любом случае уже отсадили. Здесь осталось 5 пар, наверное, тех, которых спаровать. И десяток голубят вывелись, которые в конце января, в начале февраля вот их повыпускали. Они там в холодном сарае сидели, несколько пар откидывали. А не то, чтобы там водить, но они вывели вот эти голубят. А голубята такие, вроде и толстые, но слабые, перо плохое. Вот, так что, так вот. Ну, теперь, наверное, уже будем гонять птенцов отсюда из маточника. Уже и потеплеет, весенние ветра. Будем надеяться, как раз наши южные начнутся. Я их вот открыл, чтобы подышали. Видели, ну, очень холодно на улице. В общем, так, опять гляньте, какая метель посыпалась. Вот в такой вот мы погоде и живем. Вот такая вот метель. Морозы, морозы опять. Буду кормить. Поснимаю, покажу еще этих молодых, каких выпустили, будут перелетать. Может, через несколько дней уже будет потеплей. Можно будет пробовать поподкидывать. Толпой у нас, конечно, тут особо не сгонишь. В общем, так. Вот, друзья, еще допаровываем. Это кофейную голубку тоже привозили из Чалтыря Геннена. Вот, и с синим сплошным нету кофейного голуба. Ну, посмотрим, пусть будет так. Вот какая-то или она, или какая-то из прежних голубок снеслась. Вот также еще пару желтых паруем. В этом году всего 2 пары желтых получилось. Тут перепаровываем. Голубка, та, которая была с этим желтым спарована, что-то она либо как-то приболела, что-то непонятно, она как-то себя ведет так. Поэтому это вот оставалось еще одна, поэтому решили перепаровать. Про синих. С вилкой голубом 2, одна синяя, рябозобенькие паруются. Это по так называемым старым нашим синим. Вот желтое кольцо на ножке маркерное у голубочки, у голубя. Это то, что по тем линиям идут. Ну, это вот такие синие, серых. Вот. Голубчонка и голубок рябозобая. Вот голубь такой не рябозобый. Вот пара таких вот серых. Ну, еще на улице, как я говорил, штук, наверное, пар 5 там еще будет. И, пожалуй, наверное, все. В общем, так, такие вот пары. Вот, друзья, вовремя зашел
в голубятню. Бросили сидеть. Наверное, считают, хреновы родители, что они уже достаточно большие. Белый не подавал вообще уже никаких признаков жизни. Он и сейчас что-то еще выкручивается. Вот, а синий так еще шевелился. Занес их в дом. Сейчас вот посадил здесь на котел. Он практически еле-еле теплый сверху. Теплой водичкой со шприца попоил. Сейчас укрою. Не знаю, что будет дальше. Но будем думать, что, конечно, это идут. Но опять же, если они не сидят, сегодня ночью минус 14 передают, поэтому шансов выжить у них, наверное, немного. Ну, а кормить их искусственно, конечно, нет времени на это, поэтому судьба этих голубят и переложить. Переложить их тоже некуда. Ну, хотя еще посмотрю, может где-то что-то скомпонуется. Эти голубята сами скомпонованные, белые и синие, они у синих кормились, беленького ложили. Ну, пара молодая, нестабильная. Нет. В общем, вот такие вот дела. Сейчас спасли, что будет дальше, посмотрим. Ладно, друзья, тогда я потом еще несколько кусочков в конце ролика вставлю. Сегодня пытался, вот как говорил, подкидывать их, но особо, я же говорю, ветрюган бешеный. Ничего особо не получается. Они вырываются на 50 метров и тут же их задавливает, в общем. Так вот, ну, все равно так для разнообразия. Для наполнения ролика, так сказать. Ну все, всем спасибо, всего доброго. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, буду очень рад. Всем спасибо, всем здоровья, счастья, удачи. Пока. Красненькие парилки. Не наш ветер. Все-таки не наш. Сильные направления. Вот это вот пара. Она складывается и все.
ветер. Задавливает. Хрена. Блять, когда ж у нас похода уже хоть как-нибудь наладится? Поднимается чуть-чуть и все, и потом зажимает их. Два голубеночка.